Здравствуйте, друзья! К нам попал мотор 3-литровый турбодизель с маркировкой V9X. Его разобрали на другом СТО, потому как был стук в двигателе. Я раньше этот автомобиль встречал и знаю, что у него предположительно стучал поршень. Диагноз подтвердился, правда человек почему-то поехал разбирать его в другом месте. Его подразобрали и сказали, что такие моторы мы не делаем и сделать не сможем. И человек привез на эвакуаторе автомобиль к нам для дальнейшего ремонта. То, что стучал поршень, уже видно по выработке на одной из гильз. Сейчас посмотрим состояние коленвала. Механик разбирает, смотрим на вкладыш. При разборке стало известно, что этот автомобиль уже, двигатель этот уже ремонтировался, и вкладыши стоят новые. Коленчатый вал отвезли в шлифовку, где нам сказали, что он в стандартном размере, требуется только легкая полировка. Вкладыши мы искали по всем просторам интернета долго, не только мы, многие подборщики так и не смогли найти. С России тоже пытались заказать, то есть все да-да-да, потом когда касается конкретно заказа, пропадали где-то. В общем, пришлось устанавливать старые вкладыши, в принципе на них следов износа не видно. То есть их буквально за пару тысяч до того, как мотор застучал, его кто-то делал и установил эти новые вкладыши, где-то человек нашел. Решили ставить эти, которые стояли, так как ставить с какого-то трактора, что-то подпиливать, запиливать, протачивать постель не хотелось. Поэтому решили поставить те вкладыши, которые стояли, но перед этим проверить зазор, который образовывается между шайками коленвала и вкладышем. То есть для этого был куплен специальный материал пластик-гейдж. Сейчас будем замерять толщину масляной пленки, соответствует ли она норме. Норма вычисляется формулой. Диаметр шейки делится на 2000 и получается среднее значение толщины зазора. Плюс-минус 5-10% это может отличаться. Но вот среднее значение вот по этой формуле высчитывается. Забегая наперед, скажу, что наш вал, наши вкладыши соответствуют норме. То есть мы не делаем никакого криминала, что их оставляем. Это лучше, чем поставить вкладыши с отечественного трактора. По размеру они сюда подходят, только они толще на миллиметр. То есть пришлось бы протачивать постель блока, и как кто там бы ее проточил, непонятно, как бы эти вкладыши потом нормально ходили или ненормально. То есть лучше поставить родные вкладыши, чем поставить с трактора 20-летней или 40-летней давности. Осевой разбег вала в таких двигателях примерно 0,15, что и соответствует нашим значениям на нашем двигателе. Так, смотрим. Ну да, я туда гляну. Туда дай посмотрю. Так, а ну бери эту штучку. Линеечку. Прикладывай. Какое у нас по ширине соответствует. Вот это? Не, это не. Вот это что-то между этим и тем, да? Не, шире. Чуть шире. Ну вот. Получается, да, вот это, да. Четко, да. Оно чуточку шире. Значит, 0,38. даже 0,50 там ближе такого. между 0,0, 0,38 и
0050. Так, поехали дальше. Здесь будет четко вот это 0,38. Здесь что-то у меня тут не выполнено. Ну, в принципе, норма. Блок гильзовали под старые поршня. Один поршень был заменен на новый, тот, в котором в цилиндре наибольшая выработка, который стучал, был заменен на новый поршень. Кольца поставили, естественно, новые. Тихо, тихо, давай. Вот этот цилиндр сюда свети. Свети. Этот. Теперь этот. Поехали сюда. Что у нас здесь? Стой, стой, не спеши. Ближе в гильзу. Ближе еще. О, к этой, да. Следующее. Легонько вращается, да? Песня. Так, давай по выносу их всех еще пересмотрим. Давай этот. Не смотри. Вот этот. Давай этот. А ну, поснимай. Сколько это? 0,5. 0,5 не лез. А, это 0,6. Да. 0,6 не лезет, да? Не лезет 0,5. 0,5. Так. Давай этот глянем. Сколько? 0,5, 0,6 проба. 0,6 не лезет. Дальше. Достали посмотреть на сетку маслоприемника, нет ли грязи, не забита ли она. Самая большая проблема в ремонте этого двигателя — это то, что некоторых запчастей на него просто нельзя заказать. На них нету каталожного номера, и они отсутствуют в свободной продаже. То есть какие-то производители в Китае, которые делают, но насколько эти запчасти качественные и как их нормально в нормальные сроки заказать, это очень тяжело. Так, в принципе, обычный двигатель, кто ремонтировал V-образные двигателя, дизельные двигателя, в принципе, справится с ремонтом и этого при наличии нужных приспособ. Покажи. В
Приспособка оригинальная для коленвала, для установки меток. Что, умная книга? Очень. Ну, я даже эту херню почти правильно поставил. Почти ничего нет в этой книге, да, кроме меток. Но метки хоть есть правильные? Есть правильно. Откручу. А, это ж для сведения валов, это приспособой предназначено, да? Да. Двойная. Вот наша передняя крышка с масляным насосом с мотора V9X. Вскрыли, посмотреть, отдефектовать, можно ли его ставить обратно или нужно менять. Сначала, посмотрев на него, хотели поменять, так как, померяв щупами некоторые зазоры, пришли к выводу, что он где-то примерно имеет 50% износа, то есть мануал именно на этот мотор, на V9X, в котором бы описывалось зазоры по масляному насосу, мы искали, но так и не нашли. Сравнивали с подобными типов насосов на других Ниссанах. На 4-литровом бензиновом Pathfinder такого же плана насос. Murano, Primera, на моторе VQ35DE подобный насос. Отличие тех насосов предыдущих, что у них вот эта крышка металлическая, и они меньше изнашиваются. А тут получаются металлические шестерни, которые прокачивают масло, вращаются между двумя алюминиевыми крышками, поэтому происходит повышенный износ вот этих поверхностей, и насос быстрее приходит в негодность. В интернете много видеороликов о том, что люди меняют двигатель по причине выхода из строя сначала масляного насоса, а потом вследствие уже проворот вкладышей. Вот. Мы решили тоже особое внимание обратить на масляный насос. Но так как, поискав пару месяцев его по просторам всего мира, пытались заказывать с Эмиратов, с Европы, с России, везде отказы, то есть за любые деньги, просто-напросто, неважно сколько денег, его нету в наличии на данный момент. Может, со временем появится, но полгода ждать уже как бы клиент не хочет. Значит, смотрим. Люфтик здесь. Здесь люфтик присутствует. Точно не скажу какой, вымеряю, потом скажу. Ну так, на ощупь где-то 0,2 биения. Смотрим. Да, тут царапинки небольшие есть. На ощупь чувствуется. Здесь царапинки визуально присутствуют. Вот, здесь визуально присутствуют. На ощупь их они не чувствуются. А здесь, в принципе, чувствуется. Вот на ощупь ступенька. Микроскопическая, но чувствуется. Клапан редукционный мы посмотрели, здесь он стоит, канал его не царапанный. Есть следы того, что он работал, конечно, царапин на самом поршеньке и в канале поршня редукционного клапана нету глубоких, таких, которые могли бы привести к его там заклиниванию или неправильной работе.
Значит, что мы меряем? Зазор между самими шестернями. Так. 0,05 щуп лезет. 0,2 не лезет. 0,1 не лезет. Так, что у нас тут есть? Тут есть 0,6, 0,8. А ну давай. 0,8 давай. Ноль 0,8. 0,8 еле запихнул. А ну 0,06. Ну вот 0,06. С закусыванием 0,06. Тугенько так. Между зубьями. Вот здесь 0,06. Вот. Где-то свободней. Вот тут свободней. Ну 0,08, наверное, не полезет. А, и 0,08 тут лезет. Так. А хотя это мы вот так вот, если поставить. Вот оно. Тут уже закусывает. Проходит. Так. 0,1. 0,1 закусывает. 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 А тут вот ну, в общем, будем считать, что зазор 0,1. Так как даже 0,1 в некоторых с закусыванием. Значит, 0,09, 0,1. Между некоторыми с трудом проходит 0,1. 0,09, наверное, 0,08 между всеми пройдет. Так, поехали. Здесь вымеряем зазор вот этой вот шестерни относительно корпуса. Так. 0,1 заходит. 0,13 заходит. 0,15 проходит. 0,2. 0,2 с трудом заходит. С трудом. Можно сказать, и не заходит он. Это уже надо сильно пихать. Значит, 0,23 беру. Может, тут есть 0,22.
Нет. 0,23 берем, смотрим. 0,23 не заходит. Не заходит. Вот тут с краю немного только. В общем, 0,22, скажем так. Зазор между этой шестерней и корпусом. Так, и как нам вымерять вот это тут? Вот это биение. Ну, в принципе, оно соизмеримо с люфтом вот этой шестерни. Как точно его вымерять, это надо что-то подложить. В общем, потом точнее вымеряю, скажу, какое биение. И потом соберем, посмотрим, какой щуп лезет между крышкой и шестернями, когда насос собран вот в это место. Осевое биение померяем. Значит, вымеряли мы вот этот вот люфт от края до края. У нас получается 0,15, 0,16. То есть от центра разделить на 2, 0,07, 0,08. Такой вот у нас зазор. Будет это полезная информация и для нас, и для других пользователей. Значит, осевой зазор, вот этот вот вверх-вниз, 0,12, 0,11 где-то. То есть мы брали щуп 0,1, он в некоторых местах лезет слегка, в некоторых не лезет. То есть износ по кругу неравномерный и корпуса, и самой шестерни. То есть вращаешь, то есть в некоторых местах он влазит, а в некоторых местах почти сразу закусывает. А щуп 0,13 нигде не лезет по кругу. То есть примерно 0,11 зазор. В общем, собираем двигатели, и тут засада. Болтик привода ТНВД, который крепит шестерню на валу, оказался полым. И кто-то его, видать, до этого крутил, потянул. То есть от легкого усилия, только к нему, грубо говоря, прикоснулись, он пополам. Смотрим, он имеет внутри отверстие, полый. Вот если видно. И с этой стороны, если иголочкой поковырять, то тоже есть маленькое отверстие. То есть он смазывает вот этот механизм. То есть, чтобы он не на сухую вращался. Через него смазывается. Вот на втулке бронзовой вращается это все дело. И сюда, в эту полость, через это вот отверстие подается масло. Так что будьте аккуратны. Заканчиваем собирать V9X. Собираем пазлы. Привезли нам эти все запчасти в мешке, разбирали не мы. Поэтому немного проблематично со сборкой. Все вот так вот насыпом было в коробках. Тут достаточно всяких трубочек, разъемчиков. Есть над чем подумать, да?
Запустили мы наш V9X. Долго мы делали этот двигатель, долго ехали кое-какие запчасти. Значит, прошлись, просканировали после ремонта компьютером. Ошибок была масса в двигателе, в разделе коробки. Сейчас постирали все. Проедемся. Сделаем тест-драйвчик первый после ремонта. Посмотрим, появятся ли какие-то ошибки. Или все будет отлично. Во всяком случае, звук работы мне нравится. Запускается отлично. Шумов никаких посторонних из двигателя нету. То есть это уже как бы радует. Динамика хорошая, двигатель, турбинка отрабатывает, набирает хорошо. Боюсь пока, конечно, сильно его пока насиловать. Покатаюсь кое-какое время в спокойном режиме, потом дадим ему немного под хвост. Тихонько. На холостых работает идеально. А на оборотах слышно, как турбина подвывает слегка. Надо будет разобраться с этим вопросом, что не так. А ну погазуй. Сильней! Ну, сейчас особо и не слышно. В общем, будем завтра разбираться. Если слышно, может быть, шипение легкое. Так машинка едет отлично. Двигателя не слышно. Обороты набирает хорошо. То есть, и будем отдавать клиенту. В принципе, все. Ремонт самого двигателя прошел удачно.